Вы помните. Вы все, конечно, помните. Как я стоял, приблизившись к стене, заволнованно ходили вы по комнате и что-то резкое в лицо бросали мне. Вы говорили, что нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься, а мой удел катиться дальше, вниз. Любимая, меня вы не любили. Не знали вы, что в сонмище людском я был, как лошадь, загнанная в мыле, пришпоренная смелым ездоком. Не знали вы, что я в сплошном дыму, разгоряченным бурей быть с тобой мучаю, что не пойму, куда несет нас рок событий. Лицо к лицу лица не увидать, большое видится на расстоянии, когда кипит морская гладь, корабль в плачевном состоянии. Земля корабль. Но кто-то вдруг за новой жизнью, новой славой в прямую гущу бури в юг его направил величаво. Но кто же из нас на палубе на той не падал, не плювал и не ругался? Их мало с опытной душой, кто крепким в качке оставался. Тогда и я, под дикий рев, но смело знающий работу, спустился в корабельный трюм, чтоб не смотреть людскую рвоту. Тот трюм был русским кабаком, и я склонился над стаканом, чтоб, не страдая ни о ком, себя сгубить в бугаре пьяном. Любимая, я молчу вас. У вас была тоска в глазах усталых, что перед вами на показ себя растрачивал в скандалах. Но вы не знали, что в сплошном дыму, в разгоряченном буре быть, с тобой мучаю, что не пойму, куда несет нас рок событий. Теперь года прошли, я в возрасте ином, и чувствую мысль по-другому, и говорю за праздничным вином хвала и слава рулевому. Сегодня я в ударе нежных чувств, я вспомнил вашу грустную усталость, и вот теперь я сообщить к вам чусь, каков я есть и что со мной стало. Любимая, сказать приятно мне, я избежал падения с круче. Теперь в советской стороне я самый яростный попутчик. Я стал не тем, кем был тогда, не мучил бы я вас, как это было раньше. За знамя вольности и смелого труда готов идти хоть до Ла-Манша. Простите меня, я знаю, вы не та. Живете вы с серьезным, умным мужем, и не нужна вам наша маята, и сам я вам ни капельки не нужен. Живите так, как вас ведет звезда под гущей обновленной сени. С приветствием вас помнящий всегда, знакомый ваш Сергей Есенин.